Всем доброе утро, всем моим подписчикам и всем, кто зашел впервые. Подписывайтесь, пожалуйста, и лайки нам ставьте. Вчера ничего не снимала. Вчера был ливень почти весь день, только к вечеру распогодилось. Поэтому просто ходила, дезинфицировала дом, разбирала какие-то вещи. И ничего, в общем-то, собственно, грандиозного у меня не получилось. Сегодня я решила, что пока у нас солнышко, нужно немножечко попробовать разобраться в этом странном нависшем гараже. Вот. И таки докопаться, что же там за подвал. И теперь я очень счастлива, что я в него не свалилась, потому что тихонечко разбирая, я бочку таки вытащила. И хорошо, что я заметила, где идет как бы край этого всего кирпича. И это у нас оказался подвал. Подвал очень глубокий. Если бы это свалилось, это было бы навсегда, чувствую. Вот. Краев его как бы по сторонам не очень видно, но видно, что он глубокий. Вот такой вот подвал. О таких вещах, конечно, нужно предупреждать. Меня бы там накрыло прямо и накрыло бы. Вот мне нужна, например, была рама. Если бы я пошла к раме, видите, этот подвал закрыт тонкой фанеркой. Просто был вот такой вот дверью старой закрыт, которая уже завалена тем, что нападала как бы сверху. И, в общем, он кирпичный, довольно-таки сухой, но весь хлам туда уже свалился. Весь хлам, который вот здесь вот из стекла, и все это как-то вычищать, это все ужасно будет долго и противно. Вот как-нибудь это все, конечно, случится. Вот. И вот до этого места как бы подвала нету. Хотя бы уже хоть какие-то границы могу очертить, где я точно уже не провалюсь. Вот. Но подвал очень глубокий. Я думаю, что даже больше 2 метров он, скорее всего, смотреть туда страшно. Вот. Хотя бы я теперь вот знаю краешек, где он проходит. И если бы я пошла вот здесь вот по двери, я бы туда вниз провалилась. Ну, то есть дверь все, она уже... Не то, что в труху, она уже в щепочки разлетелась от влаги. Ох, вот как-то так. Страшно, жутко, да. Прямо настоящий подвал там. Ну ладно, будет где хранить картошечку. И вот предстоит мне, сколько выдержу вот в этой всей плесени и грибках, наросших на остатках мебели. Все это придется выносить, просушивать и, возможно, сжигать. Не знаю, еще не решила, что с этим всем делать. Очень здесь противно и вонюче. Ну вот, небольшой результат расчистки гаража. Вытащила весь посадочный, господи, уже все обдышалась плесенью. Вытащила весь строительный материал, который там был. Если бы не протекающая крыша, было бы с чем работать. Но, к сожалению, даже там, где, видимо, на вид смотришь и кажется доска еще светлая, все, при наступании она трескается в любом месте. Так что, к сожалению, вот эта вот кучка вся, все пойдет на грядки, например, там. В общем, на какие-то такие дурацкие женские поделки. На нормальный уже ремонт ни одна доска не годится. Очень обидно. Фух. И тяжело, и вонюче, и обидно. Вот такая вот гора мусора получилась, который тоже нужно потихоньку складывать, утаскивать. Вот здесь все доски, кроме первого полуметра, гнилые. Наступаешь, и они на некотором возвышении от земли, сантиметров 20-30, и неприятно ноги туда проваливаются, так что нужно потихоньку пол весь снимать до вот этого вот странного погреба. Очень много битых стекол, то, что падало с крыши. Все на рамы падало. Да, много-много очень неприятной работы. Если бы это все не воняло, было бы куда проще. Такой отвратительный тошнотворный запах этого грибка. Хорошо, хоть ветром сейчас немножко сдувает. Фу, гадость неимоверная. Вот, сегодня у нас небольшой ветерочек. Вот у нас продолжение вечера. Мы с Илюшей бочку установили, набили в ней дырок топором по низу, чтобы поддувало хорошее было. И вот такой вот красивый костер устраиваем. Ну, испытываем терпение соседей. Пока никто не жаловался, надеемся... Хорошо. Надеемся, что никто не будет жаловаться. Но ветер стихает. Мы думали, сейчас ветер нам быстренько как бы дымок наш мимо всех прогонит и
уйдет. В общем, посмотрим, удастся ли нам, не удастся. Как всегда. Только решишь что-нибудь сделать. И ветерочек только на самых кончиках остался берез. Вот у меня дровосек вот такой вот. Помогает мне на мелкие щепки все разделывать. Надеюсь, скоро мы все это сожжем. Вроде погоду сухую нам обещают. Бочкой обзавелись. Так что вечер у нас удался. Сейчас мусор весь наш подсохнет и будет гореть немного лучше. И на соседей мы будем дымить немного меньше. Вот наш костерочек. Так что, видите, у нас даже нету свободного пятачка. Под 3 грядки мы освободили, и все. Вся остальная местность у нас подлежит зачистке. Вот. Видите, это местность у гаража. Там за гаражом, там за домом. Здесь у гаража, за гаражом. И вот здесь вот примерно метр к гаражу навалено вот таких вот, видите. Сейчас я это все разбираю, потому что оно все очень сырое, дожди шли трухлявые. Разбираю в разные стороны, чтобы все подсохло, чтобы можно было быстренько сжечь потом. Иначе оно так кучей лежит, воняет. Ну, по чуть-чуть разбираю как бы пятачки. Получается, что уже ступить практически некуда. Везде вот такие вот залежи сгнивших материалов. Да, единственное, конечно, неприятно, что гвозди попадаются, не замечаешь, и проколоты уже все ботинки. Вот. Так, сам гаражик-то, конечно, хороший. Крепенький такой, кирпичный. Вот так. Вот, Илюха у нас сильный, взрослый уже. Вот таким большим взрослым топором мы разбираем сараечку. От нее остались, правда, вот 3 стенки. И от крыши уже ничего не осталось. Давай, Илюха, давай. Дольше? Ну ладно, мы тогда уже результат снимем, сколько разберешь. Молодец. Хорошо. Вот такая у нас трудная доска. И мы ее решили с другой стороны. Опа. Так, еще раз с другой. О, молодец, силач. Круто! Ура! Мы ее одолели. Да, загнем гвозди, чтобы никто не накололся. Молодец, Илюш. Диана, в этом месте. Вечер. Илюша распсиховался, рубит двери. Илюша не нашел ключ от замка. Вот так ее. Вот к чему приводит тяжелый день. У меня колун там торчит. Ой. Осторожно. Нам его только наточили. Все, мошки. Все, теперь зубами ее. Вот. Такой у нас вечер чудесный. Да, не то чтобы сильно чудесный, ветер прекратился, сейчас вылетят мошки и нас покусают. Иди, Кремася, иди. А Илюша говорит, давай я с Кремом погуляю. Да я ж тоже иду. Конечно, и я иду, не переживай. Посмотри, мы все тут идем. Мы все идем, да. Мы все идем. И я прям догоняю, всех догоняю, да. Вот. Да, вот так вот у нас дверь разрублена на части, расчленена. Еще чуть-чуть, еще пару дней, и сарайку мы одолеем. Сжигать еще много. После завтра или через 4 дня, или послезавтра. Хорошо, договорились. Все, послезавтра у нас будет сарайка сожжена. Или через 4 дня. Да. Здесь вот у нас тоже мусор весь, мы его раскидали, он подсохнет, тоже весь быстренько сгорит, и у нас будет чистота и красота. Ой, молодцы. Слушается, да? Молодцы какие.
Коровина. Привет, коровина. Давай на вечернюю дойку. Давай на вечернюю дойку. Красавица, да. Да. Ой, красавица какая. А воды? Вот так вот. Ночью уже на дворе. У нас полный штиль. Я никак не могу подтушить бочку. 6 ведер воды вылила, а она все равно вот таким вот белым молоком. Ужас, уже темно. Чувствую, не колыхнуться ли мне в колодец случайно. Вот так вот. Непривычно немножко. Темнеть очень рано стало. Много дел не успевается доделаться за день весь. Буду тушить дальше. Так что ставьте нам, пожалуйста, лайки. Подписывайтесь. А мы сейчас потушим костерочек наш и баиньки.